Здрасте, здрасте. Вот как бы чего-то хотелось опять вернуться в эту всю прекрасную историю видеоблогерства. И вот какую я последнее время пока, как это, сделал перерыв в видеоблогерстве, в очередной раз пришел к заключению ума. Или другими словами, ума заключения. Вот Часто все задают себе вопрос, как оно в жизни всякое вот это вот происходит. И есть куча разных теорий, куча разных там нюансов, моментов, люди там объясняют всякое, всяким. А я смотрю и вижу, что происходит все очень просто и даже в некотором смысле банально. В жизни все отбывается так, как ты знаешь. Вот как ты для себя решил, там, чи, я не знаю, захотел, только по-настоящему. Не так, что я хочу миллион долларов, там, молодую помилу Андерсон и BMW X5, там, да, чи, там, не знаю, что, Range Rover. А вот именно, вот ты знаешь, что сейчас я там, например, что-то сделаю, а мне за это будет наказание. Будет. А вот ты решил, что я вот сейчас вот что-то сделаю, такое, ну, не очень, скажем, с точки зрения морали и каких-то моментов хорошая. Но мне за это ничего не будет, потому что я молодец и заслужил. Так и произойдет. Ты будешь молодец и заслужил, и получишь то, что ты сделал, вроде даже не очень правильно. Вот если ты просыпаешься с утра и думаешь, сегодня произойдет какая-то херня. Она ну, обязательно произойдет, потому что ты уже так решил. Либо ты просыпаешься и думаешь, какой прекрасный день сегодня, все будет чудесно. И даже если происходит какая-то херня, ты думаешь, какая чудесная херня произошла. И так вот приблизительно оно все и происходит, и отбывается. А еще, ну, чтобы два раза не вставать, я для себя понял, что такое, ну, вот это вот хваленое всеми желаемое счастье. Вот, э, лично для меня, для вас, конечно же, все по-другому. Для мене щастя це коли я себе відчуваю добре і нормально в каких-то різних як. Це коли мені не доводиться брехати собі, брехати людям, в принципі, брехати. І це не стоїть, ну в смысле, не смаліться на тому, що я такий чесний, і порядочний і добрий, і мною двіжить любов і покаяння. Ні. Вы можете делать всякую дичь, вы можете там, я не знаю, трахать кого попало, красть чужие деньги и обманывать бабушек, но если вы не чувствуете себя в этом каким-то виноватым и плохим, и там, ну, сволочем каким-то, то все будет хорошо. Так вот как-то вот оно странно. Вы можете, конечно, со мной не согласиться, або согласиться, но самое интересное, что меня это мало волнует потому что все же я говорю, я говорю исключительно про себя, все же я бачу, я наблюдаю исключительно в своей жизни, и все за что, как бы, там, я перед кем-то, чем-то, а, сегодня же я какое-то там воскресенье, я и вас прощаю, и вы на меня зла не держите, потому что, ну, даже когда ты робишь людям какую-то херню, но не хочешь, ну, как бы, не, не думаешь и не планируешь робить херню, то ты, в общем-то, не робишь херню, ты просто дурак. Ну, так оно устроено. Что ж теперь делать? В общем, что могу сказать? Счастья, здоровья! Наконец-то пришла весна. Ээээээ... Скоро все зацветет и будет еще веселей. До свидания!